и Захар. Ну, с нами еще наш одноклассник Ярик. И, в общем, ну да, мы одноклассники. И сегодня мы исследуем глубь на... Снимайте на телефоне, я вам покажу. И сегодня мы исследуем наш глубокий лес. Я теперь тоже снимаю. Мы уже зашли довольно глубоко. Мы тут нашли парту и остатки парты и остаток стульев нашей школы. Не бойтесь, школа у нас в порядке. Тут кто-то, видимо, выбросил. Пакеты тут какие-то. В общем, у нас уже пару страшных локаций было, пока мы заходили. У нас такие звуки здесь, значит, это нехорошо. Извините, Пэтси, это не прямой эфир Wi-Fi, потому что сейчас нету. Мы в лесу. В общем, выложим только как сможем. Ну, вы уже это будете смотреть. Да. Валера, ты чуть свое не говоришь. Я не знаю, я просто видела только на планшете. Так ты не снимаешь? Я как бы снимаю, но только так. Да. А, у тебя канал на планшете, да? Да, у меня такой планшет. Я у всех, знаете, как видео начинаю? Как? Пэтси, мы... Детишки, ребятишки. Хай-хай, с вами Вангай. Ты нифига не вангай, да. Да знаю. Ты Вангай 02. Вообще, мне кажется, мы на дорогу сейчас не выйдем. Ну, я знаю, Да нифига, вон он дом. Пошлите, я знаю. Извините, Пэтси, вам на камере не видно, там дом сзади, Нет. вон. Вот, и сейчас. И вон там сосновый бор. Да. Так что, В общем, если пойдем по прямой вот так, то выйдем из этой гущи и пойдем по прямой. А ты знаешь, где забрасывай садик? А он не тут. он не тут. Он вообще где-то в городе. Ну, там. В общем, Пэтси, пошлите. Да нафига, мы исследуем. Садик забрасывай, мне кажется, туда. Да. Пошли. Да, Валера, нам туда нельзя. Да мы тоже будем, никто не узнает, кроме видеокамеры. Там еще бункер есть. Бункер? Ну ты дурачок. И лазертаг. Ну лазер так-то есть, там ну бункер навряд Бункер ли. есть. О, бункер входит. А там что, реально бункер? Там реально бункер, только там очень темно. Дайте, у меня Вот, фонарик. как видите, тут березы заваленные. Господи, у нас тут такие глюки. У нас такие глюки, что можно офигеть. Я даже дрожу, ребят. Я тоже. У нас мурашки по коже, так что мы здесь первый раз. В общем, нам всем 9 лет. Еще раз повторяю. Извините, у меня на ютубе у меня на видеокамере всегда голос. Блин, в общем, мы к реке пришли. У меня тоже на видеокамере. Офигеть там А стекляшек. так он, ну, конечно, и песклявый группы. Сейчас я вам увеличу. Ну, короче, можно сказать нормально. А как увеличивать? Вот там стекляшки, как увеличивать? видите. А что у меня не получается увеличивать? Не знаю. А как увеличивать?